глаза, желтые глаза. У нее были три козлятка. 1, 2, 3, 4. И самый маленький в печку спрятался, чтоб волк его не видел. Волк постучал. Тук-тук-тук. Пришла коза, желтые глаза. Рог. Эти рога на полное молоко, на суповиночку, зычки по копытечку. Вот волк положил свою черную лапу на окно. Нет, ты волк, сказали козлята. И самый маленький только не заметил волка. Волк дул-дул и разбил. Слопал всех козлят. Мать заплакала, пришла домой и пошла. Она в лесу встретила волка, взяла ниточку, кирпичей много назвала мешок и пошла к волку. Видела волка под кустом, разрезала ему живот и достала козлят, а потом она положила вместо козлят кирпичи, волк проснулся и хочет попить, и в печку спрятался, а потом у него хвост загорел и пошел к своему лесу. Он, когда накрутила, волк туда упал и веревочка, и оп, утонул. Еще.